Что касается ситуации по расследованию вокруг террористического акта возле Верховной Рады. Я скажу вам очень простую вещь. Если кто-то, политики, думают о том, что все, что произошло возле Верховной Рады, уйдет в пустую но они ошибаются. У нас есть трое погибших. У нас пятеро ребят в тяжелейшем состоянии. Тяжелейшим. У нас до сих пор в больницах 139 сотрудников э -э, милиции и э, сотрудников Национальной гвардии, которые находятся с теми или иными травмами. Я не могу себе позволить от министр не высказывать политическую позицию, обвиняя тех людей, которые при привели э, подраду и накручивали Мите. Я не процессуальное лицо в данном случае. Следствие ведет э, следователи Генеральной прокуратуры и Главного следственного управления. Сегодня предъявлены первые педозры. У нас есть 18 арестованных судом непосредственных участников. В том числе того человека, который бросал гранату, которому грозит пожизненное заключение. В том числе сегодня предъявлены педозры бывшим народным депутатам. Э, и Швайке, и Сиротюку, и некоторым другим. И суд будет определять меру пресечения для этих людей сегодня же. И я считаю, что это правильно. Другой альтернативы нет. Нападение на полицейского, на национального гвардейца – это преступление. Кто бы это ни был. Бывший народный депутат, бывший министр, нынешний министр, нынешний народный депутат. Должно быть новое правило. Твой новый полицейский, которого мы создали и потихонечку внедряем в ситуацию, должен знать, что никто не в состоянии его из-за своих политических амбиций подойти, ударить или стрелять в него. Если это правило не будет незыблемым, мы не построим страну. Я хочу, чтобы каждый это знал.